Дорогие мои друзья, здравствуйте. Ну, естественно, что мы сегодня гуляем в лесу, у нас штормовой ветер. Я хочу вам дать, здесь, конечно, не такой он сильный, но тем не менее хочу вам дать послушать звуки леса, когда ветер раскачивает макушки сосен, деревьев. Лес, друзья мои, как море шумит. И если бы не скрип сосен, то можно подумать, было бы и закрыть глаза, лечь на землю и подумать, что мы с вами находимся на море.